Здравствуйте, это программа «7 дней плюс» со Светланой Кадыровой. Сегодня у нас интересный гость в студии, который расскажет о развитии очень сложной в России отрасли. Она периодически проходит свои спады, проходит там свои кризисы, бывают эпохи процветания. Легко ли развивается легкая промышленность в Татарстане? Какие проблемы обнажили введенные санкции против России? Насколько утолим кадровый голод, если элементарно швеи сегодня на рынке? Ирина Викторовна Купряхина, председатель правления Союза предпринимателей текстильной и легкой промышленности Республики Татарстан, генеральный директор швейной мастерской Ирен сегодня у нас в гостях в студии, участник рабочей группы по развитию стратегии легкой промышленности Республики Татарстан. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот сразу с проблемного вопроса про кадровые не буду, но для начала, в принципе, что сегодня, из чего состоит легкая промышленность Республики Татарстан? То есть вот 172 тысячи субъектов малого и среднего бизнеса в Республике Татарстан. Вот какая доля там представителей легкой промышленности? Дело в том, что сейчас, конечно, это достаточно большая доля. Особенно это увеличилось после того, когда была пандемия. Огромное количество стали шить, скажем, те же сначала маски, а затем начали худи шить, футболки и все такое прочее. И огромное количество новых, так скажем, субъектов малого бизнеса именно в легкой промышленности было открыто в 2020-2021 годах. А когда началось СВО и с тем, что стали уходить многие бренды, соответственно, ниша как бы осталась, опустела, и, соответственно, многие наши дизайнеры, наши бренды стали выходить на наш рынок. И, ну, как бы тоже вот это развивается. Я думаю, где-то примерно сейчас, на сегодняшний момент, где-то процентов 20 это как раз занимает легкая промышленность во всех этих субъектах. Ну, это исключительно мы сейчас говорим о швейных, да? Мастерских и так далее. Легкая промышленность, при этом это вопрос тканей и всего остального. Вот насколько много игроков, производителей текстиля? Смотрите, или мы имеем только швейные мастерские? У нас есть швейные мастерские, у нас есть достаточно много количества ателье, у нас есть, так скажем, более, ну, я не могу сказать, что очень большие предприятия, у нас в Татарстане их очень мало, а такие, скажем, ну средние. У нас нету больших предприятий швейных. Так как у нас раньше вот был, допустим, тот же самый Адонис, да, сейчас таких предприятий у нас нет. Во-первых, у нас все они частные, у нас нету государственных, и они все, ну, так скажем, малый и средний бизнес. Да, больших нету. По поводу ткани. Естественно, ткани у нас своих практически нет. Даже те ткани, которые выпускают у нас в Российской Федерации, сырье мы все закупаем. Это Турция, в основном Китай. Тот же самый, скажем, опять же, помните, я рассказывала, что вискозу мы нашу продаем в Китай, потом нам это все возвращается в виде нитей. Естественно, втридорога и все остальное. То же самое, что и с шерстью, которую мы точно так же закупаем. Хлопок, естественно, мы тоже закупаем, потому что в основном сырье, и уже у нас перерабатывается то же самое, скажем, в Владимирской области или Ивановской области, когда мы делаем уже хлопок. Ткани все в основном мы закупаем. Это Турция, Китай, Бангладеш, ну, Индия немножко. Вот в основном оттуда все привозим. А до этого откуда еще везлось, Ирина Викторовна? Ну, Узбекистан. Узбекистан тоже сейчас, кстати, везем, в основном, конечно. Но у Узбекистана есть своя такая, скажем, политика. Они не хотят продавать ткани, в основном они на то, чтобы закупали даже не сырье, а готовые изделия. Чтобы у них они таким образом, да, поднимают свою легкую промышленность. Потому что они там огромные деньги вложили именно в эту, скажем, отрасль. Поставили очень много количества фабрик, соответственно, у них там есть люди, и они рассматривают, чтобы наши, допустим, производители или наши продавцы, там у них размещали заказы. Вот. Но до этого еще была открыта вся Европа с тканями. Да. То есть сегодня решился вот этот вопрос с логистикой, или мы все-таки действительно... Я понимаю, что российские дизайнеры появились, открылись новые российские бренды. Это круто, это хорошо, что от санкций, в результате санкций мы получили некий, такой виток развития этого бизнеса. Да. Но насколько мы сохранили качественную историю, я вот сейчас говорю скорее о тканях.
Так, вот смотрите, по поводу ткани, как они были, мы так из Европы все везем, просто сильно возросла, во-первых, цена, потому что, допустим, если мы говорим про Турцию, у них постоянно, ну, вот эта инфляция, у них лира скачет, соответственно, мы привязаны к доллару, и у них вот это вот, как бы, лира, доллар и вот эти все комбинации, переплетения, да, очень сложно. И получается, что цена, естественно, возросла, логистика возросла, потому что мы сейчас, если раньше мы там через Белоруссию везли, там еще по-разному, сейчас это в основном идет через та же самую Грузию. Но так как в Грузии дороги очень узкие, и вот эти наши фуры идут очень медленно по всем этим серпантинам, получается... То есть наш итальянский костюм Конечно. зависит иногда от узких дорог в Грузии. Конечно. Так, хорошо. Выросло время, соответственно, и цена выросла. Так, по логистике. Давайте на примере одного средненького итальянского костюма. Да. Еще до СВО 25 тысяч, ну, условно, Да. сейчас. Где-то примерно около 50. То есть в 2 раза. В 2 раза. Ну, минимум полтора-два раза, да. Стоимость выросла. Введенные санкции по каким, вот какие вызовы, какие проблемы обнажили вообще для легкой промышленности? Вот сырья нет? Сырья нет. Фурнитуры тоже очень сложно с фурнитурой, потому что, допустим, те же самые молнии, пуговицы купить какие-то. У нас очень много предприятий, которые делают сами что-то, слава богу, уже. Вот. Опять же, если мы говорим про печать на тканях, да, которые тоже многие у нас делают, это доставка тех же самых расходников, это красители все, они же все импортные. Понимаете, это все завязано опять на этом. Включая швейные машинки? Ну, швейные машинки, слава богу, у нас есть Китай, но тоже цена возросла. Опять же, с логистикой с этой же связана. Скажу про себя, допустим, про наше производство. Допустим, мы полгода пытались оплатить деньги в Турцию официально. Почему, объясню? Допустим, вот мы шьем школьную форму. Чтобы я получила сертификат на ткань, чтобы я получила сертификат на производство именно вот школьной формы, я должна все официально завести. Большинство, конечно, делают, как все это неофициально заводится, все это по карго, и, соответственно, цена получается ниже. Если мы говорим про то, чтобы делать официально, у нас цена возрастает минимум в 1,5 раза, потому что это все делается законно, и это долго. Допустим, вот мы счета открыли еще в ноябре, валютные, но в декабре ввели 13-й пакет санкций, и нам все это закрыли. Потом... То есть вы, в принципе, сегодня полгода как не можете оплатить и купить то, что вам нужно, ткань для школьной формы. Да, мы сейчас, конечно, все оплатили, но это опять время, это опять деньги. Вот еще вы сказали, что элементарно даже фурнитуры нет. То есть в России не хватает заводиков, предприятий даже по производству пуговиц, замков? Пуговицы, замки, качественные, допустим, те же самые какие-то фурнитура, металлическая фурнитура. У нас, к сожалению, своей, она, конечно, есть, но ее настолько мало, и она не того качества, которое бы хотелось. Поэтому все берется из той же самой, из этого Китая, тоже низкого качества, может быть, и... Ну вот смотрите, ваша сфера и сейчас нелегко, да? Да. Мы тут слышим, да и нам нелегко, мы же потом за 50 тысяч покупаем вместо 25. Но, в принципе, легкая промышленность под удар очень достаточно легко попала, потому что развитие ее тоже было на достаточно таком, ну, не зачаточный уровень, да, но, скажем так, это не был пик, это не была эпоха расцвета. В принципе, вот когда мы потеряли эту легкую промышленность, и, ну, самые слабые места наши. Мы ее потеряли тогда, когда мы потеряли Советский Союз, когда мы потеряли очень много производств, очень много заводов, очень много фабрик. Если вы, ну, вот из Казани, наверное, помнят все, сколько у нас было здесь фабрик. И 10-я была, и 2-я была, и 4-я была. Ну, огромное количество было фабрик. Там, допустим, в те же самые 90-е годы завозились тогда даже вьетнамцы, которые здесь потом остались многие. И было действительно огромное количество и оборудований, и наработок, и всего. А потом это стало невыгодно, потому что стало выгодно просто привезти товар из того же Китая или Вьетнама и продавать его. Он был низкого качества, очень много не соответствовало вообще ни ГОСТам, ни сертификации, ничего но вообще. Но при этом по карману населения. Да, но момент, зато это было дешево. А тогда, когда не было вообще ничего, проще было привезти дешевый товар и продать его. Это, как бы намного проще. Вот. И убили всю нашу
легкую промышленность, и не только легкую промышленность, к сожалению. А дальше еще пошло, это вот когда уже стали разваливать хорошие фабрики, тот же самый Киевэнерго у нас была потрясающая фабрика, когда начали просто выкупать помещения, которые в центре города, да, проще сдавать его в аренду, чем заниматься производством. К сожалению, то, что вот сейчас у нас с этим же Адонисом в центре города, со Спартаком, все, у нас нет этих фабрик. Обувная промышленность это тоже была, как бы, да, обувная фабрика, это тоже была легкая промышленность, да, текстильная. Может ли сегодня, вы сейчас говорите, что мы все, сфера легкой промышленности сегодня это представители малого и среднего бизнеса, Да. да? Может ли сегодня малый и средний бизнес, в общем-то, вырасти в большие крупные фабрики, как это было? Или сегодня, очень нецелесообразно и... Я думаю, это нецелесообразно. Есть, конечно, у нас несколько предприятий, достаточно больших относительно, да, средний бизнес, но дальше двигаться смысла нету. Понятно, что они развивают сеть своих там магазинов, там, в центр выходят каких-то там, я не знаю, именно в продажи больше уходят. Потому что продажи лучше сейчас идут, чем делать производство. Да. Ну, в производстве, естественно, сложно. Самая большая сложность – это кадры, которых нет. Швей нет. И, соответственно, здесь даже если ты хочешь развиваться, вот как у нас сделали, допустим, в Калужской области, где построили огромную фабрику на 3000 человек, или то, что у нас в Тахимграде здесь тоже пытались на 300 человек сделать фабрику, а людей-то нет. Там даже 100 не набрали, вот у нас, по крайней мере. То же самое, что в Калужской области. На 3000 швей сделали фабрику, а набрали там, если не ошибаюсь, в районе там по-моему, даже 1000 нету. Вот 500 с чем-то швей набрали, смогли. Когда начался этот кадровый голод, и вот, какие причины были тогда и какие сейчас? Понятно, что вся страна, в принципе, да, то есть мы все, Везде. то есть с этим уровнем безработицы, самым низким, мы получили, что проблемы везде. Тут еще маркетплейсы наши с вами там, и любимые, и нелюбимые где-то. В чем причина этого кадрового? Вы знаете, еще лет 15 назад мы начали бить в тревогу о том, что мы скоро получим вот это, то, что мы сейчас получили. Мало кто верил в это, но мы, говорю, лет 15 назад уже об этом говорили. В первую очередь, это то, что, вот, допустим, швей последних мы выпустили в 2008 году. После этого у нас не было ни одного выпуска швей. То есть профессиональные швеи, которых Да. выпускал... у нас было училище, да, в общем, то же самое, 42-й, то, что сейчас малого среднего бизнеса. 2007 2008 год. Да, То есть это был почти последний 16 выпуск. лет, как в Казани, не выпускаются Да. профессиональные швеи. Да. А кто шьет тогда? Это те, кто, допустим, закончили когда-то еще. Это предпенсионного возраста, средний возраст. Молодежь сюда не идет. Все сейчас научились нас, как с каждого утюга нам говорят, мы сейчас вам сделаем, научим вас, как продавать на маркетплейсах, как мы сделаем из вас дизайнера. Притом я за то, что вот правильно сделают, что начинают вводить какие-то санкции ко всем блогерам, потому что большинство из них некомпетентны, и когда они обучают непонятно чему, они даже не несут никакой ответственности. Но зато людей за счет вот этой вот плюшки, да, которые они сейчас, мы через месяц вас научим, как 5 это способов торговать. стать богатым, да? Да, да. И молодежь на эти вот морковки, они за ними бегут, платят какие-то деньги, они за счет этого живут, соответственно, да. И когда люди, молодежь особенно, говорит, заплатили там, я не знаю, 50-100 тысяч, но результат, они могут потерять 500 тысяч на том, что они начали какой-то свой бизнес. У кого-то получилось, у кого-то не получилось. Те, кто пошел, это слава богу, а большинство же из них ничего не получается, они только уходят в минус, к сожалению. И вот этот отток, да, что можно ничего руками не делая продавать. На электронном Да. вьетнамском рынке. Ну, Да. давайте уж, Да. что уж Да. тут, давайте назовем вещи своими Да. именами. Вот. Вот Понятно. это А раз- как останавливать? То есть вы... Сейчас у вас основные кадры, даже вашей швейной мастерской, я так понимаю, это люди тоже, минимум 45+, наверное, да? Да, да. Каким образом пытаетесь привлечь молодежь? Я не знаю, может быть, заработная плата, социальные пакеты. Что? Что от государства в этой ситуации нужно? Так как я еще являюсь преподавателем
института, техникумов. Я с ними очень в таком контакте. У нас вот как раз получил у нас техникум легкой промышленности грант на как раз целевое обучение для легкой промышленности. И я как работодатель как раз вхожу в этот кластер. И мы, во-первых, сами обучаемся, мы обучаем детей. И сейчас вот со следующего года еще с института у нас будет целевое обучение. То, что вот сейчас давно тоже об этом говорили, что все дети, которые обучаются в техникумах, в институтах, они обязаны отработать 3 года на предприятии. Во-первых, они получают бесплатное образование, соответственно, они должны его, так скажем, как-то отработать. Да. Конечно. Вот. Раньше же мы тоже всегда институт заканчивали, мы 3 года отрабатывали на производстве. Вот. И здесь точно такая же ситуация, что они должны, во-первых, отработать. Вот сейчас у меня на практике с техникума 3 девочки. Мы, кстати, взяли на лето детей из детского дома. Они работают у нас по 3-4 часа. Во-первых, и им подработка. Официально все, мы заключили договор. И они, во-первых, это им практика, нам помощь в каких-то вещах таких там, ну, незначительных, но хотя бы они могут руками что-то делать. Вот. Вот по такому пути да, идем. Ну, это, конечно, медленное Это решение медленно, проблемы. да, Это раз. быстро сейчас Плюс ко нельзя всему, сделать. в принципе, вы кого получаете, да? То есть, если раньше человек после вуза приходил, ему еще надо было наработать имя, заработать имя, чтобы получать достойную заработную плату, вы сегодня, опекая уже в техникум в институте, и вы уже, я так предполагаю, что вы платите вполне приличную заработную плату даже тем, кто не имеет некой компетенции. Ну, стараемся, да, чтобы уж они тоже, это было не просто так. У нас они приходят, вот, допустим, детей берем, даже несовершеннолетних, берем через бюро занятости, да, вот, чтобы хотя бы хоть как-то поднять и подтянуть в нашу профессию, чтобы они влюбились в это во всем. Почему не идут швеи? Это тот самый эффект вот, непрестижности рабочих профессий? Да, да. Все рабочие профессии, к сожалению, не очень, так скажем, востребованы, потому что они нету, ну, как сказать, какого-то запала, нету желания. Потому что, ну, извиняюсь, вот эти блогеры, которые слишком развратили нашу молодежь, что можно, ничего не делая. Очень легкие деньги. Да, очень легкие деньги. Вот. Но при этом, смотрите, если, мне кажется, достаточно вывернуть очень хорошо социальный формат, социальной рекламы, что такое швея сегодня? Это век индивидуальности, да, дорогой одежды, нестандартной одежды и так далее. Что ты, в принципе, сама для себя сможешь шить, создать, развить. То есть, вот, по идее, время для того, чтобы со швеи начать собственный бизнес. Нет хорошего блогера швеи. Я к чему, вот я к чему веду. Наверное, да, можно. Но, скорее всего, сейчас вот у нас, допустим, развиваются вот эти наши бренды местные, российские бренды. Они сейчас занимают нишу такой средний плюс. Не дешевый ценовой сегмент, а именно средний плюс. С очень высоким достаточно качеством, очень хорошим дизайном. И, как бы, да, ценовой сегмент повышен, но при этом ты понимаешь, за что ты платишь деньги. И это очень хорошо. Это правильно не идти вот этот в низкий ценовой сегмент, а именно развивать наш такой хороший ценовой сегмент и хорошую нишу именно дизайнерской одежды. Вот. И, наверное, это правильно. И когда у нас, вот, чем больше хороших вот этих брендов у нас будет, тем больше будет желание молодежи идти именно туда. То есть, в принципе, это влияет на популяризацию, да, на престиж да. И я все-таки вот это считаю, что когда у нас был вот WorldSkills, ныне сейчас профессионалитет, его тоже надо развивать, и как можно больше, чтобы детей... Карьерный, социальный лифт у них был, да? Чтобы вот это возвратить, во-первых, надо УПК в школах. Обязательно УПК надо возрождать, потому что когда вот мы выходили из школы, у нас уже было у всех, у каждого своя профессия, неважно какая. Но кто хотел, кто-то повара получал, кто-то, я закончила, допустим,
механик, автослесарь, да, там, и Какая замечательная да, в профессия. категории Я вот продавец. БЦ. Здорово. Вот. Как-то бесполезный. Можно. Вот. Поэтому кто-то товаровед, кто-то там, ну, многие вещи, которые... То есть там, в любом случае Да. ты имел рабочую специальность Да. и понимал. И даже если он не поступил в институт, он Да, то есть у спокойно него всегда мог, в руках у него есть, есть в ну, руках некая уже корочка. профессия некая, да, что он уже мог пойти и где-то что-то себя применить. Ну вот именно после введения санкций в Татарстане начали разрабатывать стратегию развития легкой промышленности до 2030 года, если Да, не ошибаюсь, да. Тут у нас появилась та самая конопля, да, и ткань из конопли, которую мы все ждем. Это какие-то первые шаги, но в принципе вот как вы видите, что нужно построить, открыть, внедрить, чтобы у легкой промышленности так появились хорошие легкие, задышалось бы? Ну, в первую очередь необходима, естественно, поддержка малого среднего бизнеса. Нам, конечно, помогает, честно говоря, государство. Это и льготные, там, те же самые кредиты, какие-то там лизинговые вещи, да, там много чего есть, но большинство наших предпринимателей об этом не знают. Опять же, надо доносить до предпринимателей, до самозанятых о том, что они могут получить от государства. Это надо больше разговаривать, больше доносить как-то. Открытость информации, Открытость, прозрачность. да. И чаще надо вот это все больше транслировать. Это первое. Второе, конечно, чтобы государство наше, в первую очередь, наше правительство, больше, наверное, вкладывало деньги в развитие, вот, допустим, этого по поводу опять конопляной вот этой ткани. Это огромные деньги, и ни один бизнес такие деньги не вложит. возьмет. Нет. Это должно быть такое партнерство некое. Частно-государственное, Частно-государственное партнерство, тогда можно эти все инвестиции подтянуть. Но в первую очередь, конечно, это развитие вот этого совместного производства, потому что иначе, ну, тогда мы можем двигаться дальше. Опять же, вот то, что мы говорили про это конопляное производство, до 1958 года мы были номер один, да, по поставкам конопли, именно конопляной ткани. Для ткани, да. Конечно, да, мы про ткань, мы говорим сейчас про ткани. А ткани, извините, это самые лучшие, где не заводится никаких там живности, ничего. Она То есть, в принципе, это самое гипоаллергенна. перспективное направление сегодня, которое обеспечит нас сырьем. Да, тем более, что даже сейчас Узбекистан, они понимают, что, допустим, тот же самый хлопок выращивать, это очень накладно. У них нет воды, которые там для как бы выращивания того же самого хлопка. Хлопка, да, конечно. Да. И, соответственно, они уже смотрят в сторону того, чтобы тоже развивать именно коноплю. Именно ткани для вот. И это будущее. В принципе, сегодня, когда вы говорите, что швейные производства есть, и у нас их достаточно, наверное, небольшие, они этим мерой поддержки вообще пользуются? Ну, я думаю, многие пользуются. Я знаю даже несколько таких предприятий, которые пользуются. Мы тоже вот воспользовались, допустим, в этом году этим поддержкой. Мы взяли у Фонда поддержки предпринимательства, мы взяли кредит под 4%, купили достаточно дорогостоящее оборудование вышивальное, огромное, и, естественно, я сама бы не потянула это. То есть все-таки поддержка Да, каждой ситуации поддержка нужна. есть. Понятно. А сколько лет сейчас вот вашей мастерской уже? И были ли моменты, да ну ее? И вообще, то есть когда идею бизнеса своего реализовали, ну, надо же было подумать, что в легкой промышленности не все сладко. Или у вас было желание вот, красоту творить? Что? Нет, честно говоря, мастерскую я организовывала в 1997 году, когда просто не платили деньги. Когда зарплат не платили, когда были очень большие долги. Вот. И у меня была профессия в руках, так скажем, и мне просто нужно было кормить своих детей. Кстати, говорит, это одна из самых частых причин, почему женщина идет в бизнес. Да, я была тогда как раз с института, ушла с аспирантуры в декрет, сидела дома, и мужу не платили зарплаты, и, соответственно, нужно было как-то выходить из этого положения. Ну, теперь уже 30... С 97-го года я работаю. Ну, почти 30 лет тут почти 30 уже лет, швейной мастерской. Да. Опускались действительно руки, или все-таки верите, что золотой век для легкой промышленности в конце концов наступит? Вы знаете, я люблю эту профессию, потому что я портной верхней женской одежды. Я закончила в свое время училище, потом институт. У меня несколько
скажем, европейских, образование. да, у меня несколько европейских школ вот, дизайна. Было, конечно, какой-то период, что хотелось бросить, уйти, но как-то, наверное, просто в какой-то момент есть выгорание или есть какие-то вещи вообще не связаны именно с этой профессией. Может, какие-то личные. Вот. Но у меня быстро это проходит, потому что я люблю эту профессию, я обожаю. И когда ты приходишь на работу, у тебя все опять начинает вертеться, начинает это... Ну, как это... бесконечная швейная Да, машинка да, и эти да, самые да, нитки. Ирина Викторовна, большое спасибо, что пришли. Я надеюсь, что все-таки и стратегия реализуется, и легкая промышленность где-то восстановится. Все-таки когда есть неравнодушные, и которые любят свое дело, я думаю, ну не должно быть по-другому. Спасибо еще раз, что пришли. Спасибо за внимание. Всего доброго. До свидания.